Вообще красота! Давай, да. Еду штраф. Не, как? Что, воткнил нужен? Он не нужен. Я у Ильюхи спросил, начали. Зато все работает. Все крутится, все едет. Не убили автомобиль. А ты клюз не купил? Плюс. Ну вот вон как у него на лебедке. А, нет. А сколько он, интересно, стоит? 3. 3000? Ну мы же это, ролики разломали все вообще. В труху. Можно было сюда. Не, ролики они рублей 500-800 стоят. Не, ролики 1000. 1000. Ну, заваренный мост или это, или блокировка? Ну где блокировки? Это блокировки или заварка? Блокировки. Видишь, Леха, с лебедкой нормально.
Хорошо, с первого раза прошел. Мы видим, мы же туда ехали, мы там этот кросс оставили вот дальше. Эй, там, кстати, пойдет. Фоткайте, как он толкает, блин. Вау! Красава! Ох, ох, ох.